В этом нет смысла. Кто ты, чужестранка? Откуда знаешь мое имя? Я Элой. Финира послала найти тебя. Наверное, ты не помнишь, что случилось. Я опять сбежал, да? Почему мы здесь? Ты сказал мне, что здесь отряд, на который скоро нападут. Это ведь уже случилось, да? Много лет назад. Да. Мой отряд. Небесники устроили засаду и перебили всех. Прошло уже лет 30, наверное. Финира считает, что ты сбегал в лес поохотиться. А ты возвращался сюда. Мне нелегко это говорить, Горокко. Она ранена. Тяжело. Пыталась остановить тебя. Я ранил ее? Но я бы никогда... Нет! В голове туман. И я будто брожу в нем, не зная пути. И рука не узнает старый клинок. А когда все проясняется, я не могу вспомнить, что делал и зачем. Всегда стою один в этом лесу. Как давно это началось? Туман. Недели, может, месяцы. Сперва я думал, что это пройдет, как боль от удара по голове. Но потом имена и лица стали размытыми. И я все чаще оказываюсь в лесу. И не знаю, как попал сюда. Почему ты не сказал Финире? А что я должен был сказать? Что я расползаюсь... Как изношенная веревка? Нет. И к чему это привело? Она не знает, почему ты ее ранил. Твой отряд угодил в засаду небесников много лет назад? Мы уже почти закончили патрулирование. И по пути в деревню они на нас напали. Выжил только я. Когда раны затянулись... Я вернулся сюда и поставил памятник там, где пали мои друзья. А потом я убил вдвое больше их солдат, чтобы отомстить. Так бывало на войне кланов. Ты говорил, что враги пытались захватить земли долинников много лет. Наверное, это было на войне кланов? Пока Хикара не стал вождем... Кланы без конца враждовали. Мы сражались за каждый метр этого леса. Рядом есть деревня, которую разрушили в те дни. Неважно, сколько солдат умирало, всегда находился повод для новой мести. Говорят, поэтому лес стражей стал красным. Цвет многолетнего кровопролития. Давай вернемся в деревню. Постой! У памятника не хватает детали. Железной метки, выкованной из клинков павших воинов. Где же она? Она должна быть где-то здесь. Надо ее найти. Я знаю. Она здесь. Эй, успокойся. Сейчас поищу. Ладно. Надо осмотреть памятник через визор. Ты видишь метку? Тут следы. Они ведут в сторону. Веди меня.
Зубоскалы! Наверное, они унесли меня. Грязные волки. Я за тобой. Еще зубоскалы! Thank you.
Надо найти метку. Можно поискать в кучах мусора зубоскалов. Я буду на страже. Вдруг придут еще. Метки тут нет. Надо осмотреть другую кучу. Метки тут нет. Надо осмотреть другую кучу. Ты уже нашла метку? Ты проверила все кучи? Эти воры везде оставляют свой мусор. Все чисто. Продолжай поиски метки. Ты метка. Надо вернуть ее Городке. Я здесь, Элой. Ты нашла? Вот. Кажется, это пропавшая метка. Да, это она. Я верну ее на памятник. Иди без меня. Я хочу побыть тут. Вспомнить товарищей. Ты уверен? Все в порядке. Туман рассеялся. Ладно. Я пойду в деревню и скажу Фенире, что ты жив. Спасибо, Элой. Надо будет рассказать Фенире, почему Горобка убегал. Вернусь в грань прибоя.
Не волнуйся, я скоро вернусь в грань прибоя. Мне надо немного побыть тут. Я недолго. Дарикс, Дженира, Рива и... Как же его звали? Текало, точно. Не волнуйся, я скоро вернусь в грань прибоя. Морозильные снаряды тут не помогут.
Я могу бить врага его же оружием. Ты дала нам пример храбрости, страница. Ты приручила машины и покорила мир. Западут твои враги. Да воссияет твой клинок. Если воин хочет испытать себя, он должен сходить в охотничье угодье. Но где мой отец? А я им говорил, что ты верна. Ты можешь лучше! Элой, ты вернулась! А где мой отец? Не волнуйся, я его нашла. Он не обезумел Финира. Но с годами он стал забывать многое. Он думал, война кланов еще идет и хотел спасти свой отряд от засады.
Когда мы добрались до памятника, он пришел в себя. Сказал, что будто бродил в тумане. Погоди. Я слышал о таком. Это иногда случается с духовниками. Их память стирается с годами. Гароко не духовник, но он уже старый человек. Прежде чем вождем стал Хикара, мало кто доживал до таких лет. Так вот почему. О, слава десятым. Если бы его сочли безумцем, то по традиции убили бы. Что? Нет, он просто стареет. Ему нужна не казнь, а забота. Я уверена, что жители деревни решат, что это одно и то же. Но мы присмотрим за ним. Кстати, а где он сейчас? Здесь. О, малышка моя. Прости меня. Все в порядке, Боба. Ты снова дома. И теперь я все знаю. Когда придет туман, я буду держать тебя за руку и помнить вместо тебя. Тебе нечего бояться. Спасибо за помощь. Прошу, возьми это. Мы всегда будем помнить, что ты сделала для нас. Спасибо, Элой. Элой? Да, Элой. Ты меня пугаешь. Ты не промахнулся, твои стрелы. Иди! Так это же та чужеземка, которая летала да на крыльях десятка. Да высияет твой клинок, моя сила. Честь и сила. Хикара и Элой принесли нам победу. Кланы должны сплотиться вокруг Хикару. Эй! Thank you.
пьяница. Хочешь поторговать?
Хоть в бою, хоть в торговле, союзники нужны везде. Помоги торговцу Тенакт заработать на жизнь. Честь и сила. Прорвала нашу оборону. Нападут твои враги. Они промахнутся твои стрелы. Привет, защитница. Перед этой чужеземкой не устоит ни мятежник, ни машина. Умеру, крылья десятки. Ты совершила немало. Вот идет союзница Тенакт. Да пребудет с тобой сила десятых. Ступай с честью, Элой. Проходи, защитница. Следуй зову чести. Thank you.
Плазменные снаряды лучше поберечь. Тут надо что-то другое. Это Иката. Собирается на охоту. Элой, сюда. Видеть. Место, где мы обычно собираем детали, тут рядом. И опасные машины там. Идем со мной. Веди меня. Я охочусь в этом лесу с самого детства. Во время войны кланов мы с Чикатой оборонялись тут от долинников. Ту битву, кстати, Хикара проиграл. Ты сказал, Чиката был шерифом? Да. Когда Хикара заявил, что хочет объединить племя, он вызвался пойти на первый Кулерут. Мне было грустно, когда он покинул клан ради служения. Но он часто возвращался, и я всегда был ему рад. Вот они, машины. Слышал, ты сильнее их. Так что веди меня. Но осторожно, там могут быть еще. Поняла. Боже, охота еще не закончена!
клинок — решение всех проблем! Не выйдет. Сперва на... Хороший удар! Огневолк. Значит, слухи не врали. Вот это была охота. Сегодня мой день. Хорошо билась. Лучше любого шерифа. Даже лучше Чикаты. Вы были не просто друзья? Да. Когда он покидал деревню, я всегда переживал за него.
А теперь его нет. Мне жаль, Ката. Он много для тебя значил. Нет-нет. Ты помогла всей нашей деревне и утешила душу старого солдата. Вот, возьми. Ты заслужила. Ты юна и сильна, тебя ждет много побед. Но ты можешь навестить меня. Вдруг захочешь на охоту. Вполне возможно.